Если проводные датчики, они питаются от прибора по проводам, то есть надо каждому датчику подвести провод, где будет питание 12 вольт, то беспроводные датчики питаются от батареек, которые надо раз в 2 года надо менять, но на практике их на год где-то примерно хватает. Есть система индикации, она на пульт приходит. Если в новых системах, которые устанавливаются, они интегрированы с телефоном клиента, то есть все тревоги помимо пульта поступает еще и на телефон клиента. Также поступает сигнал состояния батарейки, когда она разряжена, есть ли заглушение сигнала между прибором и датчиком. Потому что сейчас зачастую много есть на рынке глушилок, как называемых, когда шумовой фон запускается, и все радиосигналы глушатся в этом районе. Поэтому прибор сигнализирует, что он потерял связь с датчиком. То есть прибор на связи, но он не видит ни одного датчика. И это идет как тревога тоже. По проводам такого не может быть, потому что оно все по проводам подключается к прибору. И здесь только может, если включили глушилку, то связь с пультом теряется. До недавнего времени, до 2000 года, охранялось как раз все по проводам. Это Державная служба охраны, охраняла по телефонным линиям. Но на сегодняшний год, в связи с тем, что Укртелеком переходит на оптику, эта практика уже не используется. Сейчас ДСО и все, кто охранял по телефонным линиям, уходят с телефонных линий. Сейчас охраняется 99% на GPRS, мобильном интернете. При том же сейчас приборы идут с 2 слотами, вставляются 2 сим-карточки разных операторов. Это если у одного оператора какая-то профилактика, то всегда совпадение, что у второго оператора такая же проблема, но очень маленькая. То есть он все равно будет оставаться на связи. Это, конечно, не работает с глушилками, потому что если глушится, то глушатся все частоты. Есть как один из вариантов резервный, это проводной интернет. Тут уже заглушить нельзя никак его. Либо только кабель в колодце порвать, но это очень тяжело. Это новые системы. Старые системы, их уже нет в продаже, но они еще используются. Это тревоги передаются в смс-ками. Но она не очень надежная, поэтому ее прекратили выпускать.